Всем привет, меня зовут Дарья, и сегодня я вам покажу, как настраивать передачу данных из BotHelp в SMS-центр. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать данные про обращение клиентов из BotHelp в другие системы. Например, вы сможете производить SMS-рассылку через SMS-центр и уведомлять клиентов про важные события. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных BotHelp. Теперь необходимо указать действие «Получить данные». На этом этапе необходимо подключить ваш аккаунт BotHelp к системе Apex Drive. Когда подключенный логин отобразился в списке, выбираем его и продолжаем настройку. Скопируйте ссылку в поле URL для приема данных, на которую будут поступать данные с платформы BotHelp, и перейдите в ваш личный кабинет BotHelp. Выбираем и редактируем текущего бота. Для передачи данных добавляем новый шаг с действием. Выбираем действие «Отправить данные подписчика через веб-хук». Вставляем скопированную ранее ссылку и сохраняем изменения. Также не забудьте указать переход на новый шаг. Активируем бота и генерируем новые данные, в данном случае путем общения с ним. После того, как вы сгенерировали новые данные, можно вернуться в систему Apex Drive и продолжить настройку. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы видите тестовые данные. Если на этом этапе данных нет, попробуйте выполнить действия, которые были описаны ранее. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». На этом этапе настройка источника данных успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем SMS-центр. Теперь необходимо указать действие «Отправить SMS». На этом этапе необходимо подключить ваш SMS-центр к системе Apex Drive. Для этого необходимо указать логин и пароль личного кабинета SMS-центр. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и продолжаем настройку. Теперь необходимо указать номер телефона получателя. Также нужно указать альфа-имя отправителя, которое выставляется по умолчанию. Далее необходимо составить сообщение. Для того, чтобы добавить новую переменную, необходимо кликнуть в поле и выбрать ее из выпадающего списка. Обратите внимание, вы можете не только использовать переменные, но и прописывать значения вручную. Для того, чтобы перейти на новую строку, необходимо нажать Enter. Когда все необходимые данные назначены, кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите пример сообщения, которое будет отправляться в SMS-центр. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в SMS-центр».
Если вас все устраивает, возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление. Выбираем интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграции и удачи!